Аньосео, 여러분! Сегодня у нас с вами будет Теткион-сып, то есть очередная практика аудирования для начального уровня. Для начала мы с вами разберем лексику. Если вы ее все знаете, можете просто пропустить, поэтому я заранее расскажу, как мы опять строим урок. Как всегда, мы слушаем 3 раза без текста, затем 1 раз с текстом видео смотрим, да? Потом переводим вместе, разбираем. Видео я взяла с канала Кореянки, поэтому на него я оставлю ссылочку в описании. Если кому-то будет интересно, заходите, посмотрите. Итак, чоннихада — убирать, приводить в порядок, да? Конеда — вынимать или доставать. Нануда — делить, разделять. Котта — вставлять, помещать, ставить на полку, да, у нас в данном случае будет. Чунго — поддержанный. Цекбанг — книжный магазин. Чунгошап — магазин поддержанных товаров. Баксы — коробка или ящик, да, ну бокс наш. Кеджоль — сезон. Цекчанг — книжная полка. Пальда — продавать. Онлайн — онлайн. Оллида — загружать или выкладывать. То есть это можно загружать в интернет какой-то пост, какое-то видео. Все делаем через Оллида. Хуагинхада — это подтверждать, проверять какие-то товары, например, да, в данном случае. Кекетхада — чистый. Польда — зарабатывать. Чунгопум — поддержанные товары. Сейчас вы 3 раза слушаете без текста, пытаетесь что-то понять, что-то запомнить, а потом уже будем сначала с текстом смотреть, а потом уже вместе будем переводить. 저는 계절이 바뀌면 방을 정리해요. 이번에는 책을 정리했어요. 책장에 책이 정말 많았어요. 책장에 있는 책을 다 꺼냈어요. 필요한 책과 필요 없는 책을 나눴어요. 필요한 책은 책장에 꽂았어요. 필요 없는 책은 중고로 팔았어요. 중고는 사용한 물건이에요. 저는 중고책을 팔았어요. 제가 사용한 책을 다른 사람에게 돈을 받고 팔았어요. 직접 중고 책방에 가지 않았어요. 온라인 중고샵에서 팔았어요. 팔고 싶은 중고책 사진을 찍었어요. 온라인 중고샵에 사진을 올렸어요. 어젯밤에 책을 박스에 넣어서 포장하고 집 앞에 두었어요. 오늘 아침에 바로 택배 기사님이 가져갔어요. 중고샵에서 제가 보낸 책을 확인할 거예요. 확인한 후에 저에게 돈을 보낼 거예요. 책장을 정리해서 깨끗해졌어요. 그리고 필요 없는 책을 팔아서 돈도 벌었어요. 여러분은 중고품을 사거나 팔아본 적이 있어요? 어떤 물건을 사봤어요? 또는 팔아봤어요? 저는 계절이 바뀌면 방을 정리해요. 이번에는 책을 정리했어요. 책장에 책이 정말 많았어요. 책장에 있는 책을 다 꺼냈어요. 필요한 책과 필요 없는 책을 나눴어요. 필요한 책은 책장에 꽂았어요. 필요 없는 책은 중고로 팔았어요. 중고는 사용한 물건이에요. 저는 중고책을 팔았어요. 제가 사용한 책을 다른 사람에게 돈을 받고 팔았어요. 직접 중고 책방에 가지 않았어요. 온라인 중고샵에서 팔았어요. 팔고 싶은 중고책 사진을 찍었어요. 온라인 중고샵에 사진을 올렸어요. 어젯밤에 책을 박스에 넣어서 포장하고 집 앞에 두었어요. 오늘 아침에 바로 택배 기사님이 가져갔어요. 중고샵에서 제가 보낸 책을 확인할 거예요. 확인한 후에 저에게 돈을 보낼 거예요. 책장을 정리해서 깨끗해졌어요. 그리고 필요 없는 책을 팔아서 돈도 벌었어요. 여러분은 중고품을 사거나 팔아본 적이 있어요? 어떤 물건을 사봤어요? 또는 팔아봤어요?
저는 계절이 바뀌면 방을 정리해요. 이번에는 책을 정리했어요. 책장에 책이 정말 많았어요. 책장에 있는 책을 다 꺼냈어요. 필요한 책과 필요 없는 책을 나눴어요. 필요한 책은 책장에 꽂았어요. 필요 없는 책은 중고로 팔았어요. 중고는 사용한 물건이에요. 저는 중고책을 팔았어요. 제가 사용한 책을 다른 사람에게 돈을 받고 팔았어요. 직접 중고 책방에 가지 않았어요. 온라인 중고샵에서 팔았어요. 팔고 싶은 중고책 사진을 찍었어요. 온라인 중고샵에 사진을 올렸어요. 어젯밤에 책을 박스에 넣어서 포장하고 집 앞에 두었어요. 오늘 아침에 바로 택배 기사님이 가져갔어요. 중고샵에서 제가 보낸 책을 확인할 거예요. 확인한 후에 저에게 돈을 보낼 거예요. 책장을 정리해서 깨끗해졌어요. 그리고 필요 없는 책을 팔아서 돈도 벌었어요. 여러분은 중고품을 사거나 팔아본 적이 있어요? 어떤 물건을 사봤어요? 또는 팔아봤어요? 저는 계절이 바뀌면 방을 정리해요. 이번에는 책을 정리했어요. 책장에 책이 정말 많았어요. 책장에 있는 책을 다 꺼냈어요. 필요한 책과 필요 없는 책을 나눴어요. 필요한 책은 책장에 꽂았어요. 필요 없는 책은 중고로 팔았어요. 중고는 사용한 물건이에요. 저는 중고책을 팔았어요. 제가 사용한 책을 다른 사람에게 돈을 받고 팔았어요. 직접 중고 책방에 가지 않았어요. 온라인 중고샵에서 팔았어요. 팔고 싶은 중고책 사진을 찍었어요. 온라인 중고샵에 사진을 올렸어요. 어젯밤에 책을 박스에 넣어서 포장하고 집 앞에 두었어요. 오늘 아침에 바로 택배 기사님이 가져갔어요. 중고샵에서 제가 보낸 책을 확인할 거예요. 확인한 후에 저에게 돈을 보낼 거예요. 책장을 정리해서 깨끗해졌어요. 그리고 필요 없는 책을 팔아서 돈도 벌었어요. 여러분은 중고품을 사거나 팔아본 적이 있어요? 어떤 물건을 사봤어요? 또는 팔아봤어요? Итак, 저는 계절이 바뀌면 방을 정리해요. Я 계절이 바뀌면 когда меняется сезон, покуда меняется 계절, сезон года, да, когда меняется сезон, 방, комнату 정리해요. привожу в порядок. 이번에는 책을 정리했어요. В этот раз я приводила в порядок книги. 책장에 책이 정말 많았어요. У меня в книжном шкафу книг действительно было много. 책장에 있는 책을 다 꺼냈어요. Книги, причастие, да, которые находились у нас в книжном шкафу, да, все 꺼냈어요. все вынула, вытащила. 필요한 책과 필요 없는 책을 나누었어요. Разделила книги, на какие она делит книги. 필요한, необходимые, нужные. 필요 없는, те, которые не нужны. То есть она разделила на нужные книги и на ненужные. 필요한 책은 책장에 꽂았어요. Да, нужные книги 책장에 в полку книжную 꽂았어요. Убрала. То есть, да, вернула их на место. 필요 없는 책은 중고로 팔았어요. Книги, которые мне были не нужны, 중고로 в качестве
про здесь у нас будет в качестве поддержанных товаров. Я их 팔았어요. Продала в качестве поддержанных товаров. 중고는 사용한 물건이에요. 중고는 это 물건, вещи, которые были использованы. 사용한. 사용하다 использовать. 사용한 прошедшее время. Вещи, которые были использованы, называются 중고. 저는 중고책을 팔았어요. Я продала книги. Какие поддержанные книги? 제가 사용한 책을 다른 사람에게 돈을 받고 팔았어요. Я использованные книги отдала людям, да, другим людям. 돈을 받고 получила деньги и продала. 직접 중고책방에 가지 않았어요. Самостоятельно лично, 직접. 중고, да, 책방. Магазин поддержанных книг, да. Я самостоятельно 가지 않았어요. Не пошла. 온라인 중고샵에서 팔았어요. Я их продала онлайн в 중고샵. Это онлайн-магазин поддержанных товаров. Почему у нас здесь эсо, а не потому что у нас действие, да, я их продала. 팔고 싶은 중고책 사진을 찍었어요. Книги, которые я хотела продать, да, 팔고 싶은 книги, которые я хотела продать. 사진을 찍었어요. Сделала фотографии книг, которые я хотела продать. 온라인 중고샵에 사진을 올렸어요. И загрузила их фотографии 중고샵 в онлайн 중고샵, в онлайн-магазин поддержанных книг, поддержанных товаров, да. 어젯밤에 책을 박스에 넣어서 보관하고 집 앞에 두었어요. Прошлой ночью. Осознанно здесь как перечисление действий. Я книги упаковала, боксы 넣어서 положила в бокс этот, в коробку, в ящик. по관하다 упаковывать, упаковала их, 집 앞에 두었어요. Туда оставлять, да, и оставила их перед домом. 오늘 아침에, сегодняшним утром, 바로 сразу 택배 기사님이 가져갔어요. Сегодня утром сразу курьер забрал их. 중고샵에서 제가 보낸 책을 확인할 거예요. 중고샵에서 в этом, будем называть онлайн-шоп, в онлайн-шопе 제가 보낸, да, прошедшее время. Чек, книжки, которые я отправила уже, да, в онлайн-шопе 확인할 거예요. Их будут проверять. 확인한 후에, грамматика после, 은 후에, после того, как их проверят. 저에게 돈을 보낼 거예요. 저에게, кому, мне 돈을 보낼 거예요. Мне отправят деньги. 책장에 정리해서 깨끗해졌어요. Так как я навела порядок в книжной полке, да, в шкафу, 깨끗해졌어요. Там стало чисто. 그리고 필요 없는 책을 팔아서 돈도 벌었어요. Также 필요 없는 책을 팔아서, так как я продала книги, которые мне были не нужны, 돈도 벌었어요. Польда зарабатывать. Я также заработала деньги, так как продала книги, которые были мне не нужны. Но это уже от девушки, да, у нас тут идет. 여러분은 중고품을 사거나 팔아본 적이 있어요? 여러분, 중고품 사거나 или покупки или продажи 본 적이 있어요? 본 적이 있어요? Это грамматика. Был опыт. То есть был ли у вас опыт того, что вы продавали или покупали поддержанные товары? 어떤 물건을 사봤어요? Какие поддержанные, да, товары имеется в виду, какие предметы, товары вы покупали. 돈은 바로 봤어요? Снова будете ли вы что-то продавать? Итак,
Мы с вами закончили на сегодня. Тырочу часок хамсамнида. Я надеюсь, что все было понятно. И большое спасибо за просмотр. Большое спасибо за то, что оставляете комментарии. Я все их читаю, всегда лайкаю и прислушиваюсь к тому, что вы пишете. Вот, большое спасибо за то, что подписываетесь на мой канал. Я очень рада, потому что скоро уже будет 500 подписчиков. Всем большое спасибо еще раз. Тырочу часок хамсамнида.